Так как я Мариупольский или Обережный еще, и участок фронта, который наша рота обороняла, был как раз на левом берегу, для меня было потрясно просто видеть левый берег в огне, я его не узнавал, я думал, я думал, война началась, а я местный, и все, сейчас будет все классно. Но когда я вернулся ближе к центру района, я увидел, что района просто нет, его стерло. Я не узнавал, где я, на каких улицах, при том, что я тут провел всю жизнь. 24 февраля вечером э, я обрезала Сашину фотографию, положила себе без и ходила, ходила до момента Сашиного освобождения. Я ни на день не не расставалась с фотографией вообще. Я верила, что это его, я его берегу. Нестеренко Александр Игоревич. В Мариуполе я защищал город на должности минометчика в минометном взводе первой роты первого батальона. Сейчас офицер секции С-3 в втором батальоне 12-й бригады АЗОВ. Я был на учениях. Я на сержанта обучался, Началась война, мы резко начали собираться. Как бы мы уже мимо Мелитополя на Запорож... Запорожской трассе выезжали в Мариуполь. 25 вечера мы приехали в Мариуполь. Значит, 24 я встретила своих друзей, тогда заболела, они меня забрали к себе домой. Но перед этим у меня еще было какое-то нехорошее ощущение. Ну, прям я как будто чувствовала что-то. Если честно, я никогда в жизни такого не видела. Это вторая война, которую я переживаю. Первая война, это была я с Широкино, я была в более уязвимом возрасте. Это травмировало мою детскую психику, но когда я была в Мариуполе, честно сказать вам, я не узнавала абсолютно всех этих улиц. Просто, просто были разрухи. Мои родители были в городе, моя жена была в городе, и она отказывалась просто уезжать. Я ее заставляла, она отказывалась. Ну и дальше связь пропала. Я э, ничего не знала о своем вообще 30 дней. Я на интуиции, у нас с ним очень сильная ментальная связь, я сильно чувствовала, я там, ну, знаете, там, свои какие-то веры, молитвы, все использовала и посылала ему всегда мыслей и, и все. Я видела военных наших украинских, подбегала почти к по каждому военному и говорила, что там я жена, то вот это вот, и передайте ему, что я там жива, что я его люблю. Ну, я была надежда, что кто-то передаст хотя бы, но у меня не было с ним вообще никакой связи. Вообще. Я ничего не знала. 14 марта я получила ранение осколочное в бедро правое попал после этого, меня эвакуировали, попал в госпиталь. Этот госпиталь на следующий день прилетела авиабомба, его разбомбила. После этого я попал на железяку, пробыл там не так долго и потом переместился на другой бункер. Вскоре в конце апреля я уже стал в строй и опять был на позициях. Мы сидели в бомбоубежище, и у нас зашли в подъезд мы поняли, что мне и моей подружке оставаться там вообще не вариант. Ну, потому что если не знают, чьи мы жены, ну, нам будет плохо. Мы приняли решение бежать, но нам сказали, что нет, вы бежать не будете. Русские сказали, вы бежать не будете, потому что сейчас будет скид авиабомбы в соседний дом, поэтому вам лучше находиться в безопасном месте мы посидели 20 минут, нас никто не выпускает, мы посидели 40 минут, нас никто не выпускает. В конечном итоге прилетела на наш дом, дом начал гореть, мы начали все задыхаться, и нам пришлось выбегать с подвала. Когда мы прибежали на Савону, там они развернули как лагерь свой, там были люди, которые там гражданские люди, которых они там кормили и так далее. То мне пришла смс от моей подружки. Это было 28 марта, мне пришла смс от моей подружки, твой Саша жив, но ранен. И я просто начала плакать, я не понимала, в каком состоянии, какой тяжести ранения, куда ранен, вообще ничего не знала. И все, у меня разрядился телефон. У меня была единственная позиция, которая до конца была не на застали. Поэтому, ну, мы были на застали, там, где я жил, тут это убежище было, оно на самом заводе, 100-200 метрах от противника. Я выходил просто на позицию, на позиции мы находились как бы за заводом. Там буквально забор, и за забором мы сразу у нас позиция. Жена моя выехала в конце марта, где-то в 30-х числах. Так как у меня отец еще был тоже на во броне Мариуполя, он был дважды ранен, и он был типа на заводе. Он мне просто передал записку через общих друзей, когда я был на железяке, что жена выехала, и все, я очень сильно выдохнул. У нас э, вообще рандомный просто волонтер. Она... Мы хотели пешком выходить с Мариуполя с моей подружкой, но я не знала пути вообще никакого. Э, был были волонтеры, которые вывозили за бешеные деньги, у нас не было вообще денег, у нас не было ничего с собой. И тут подъезжает просто бусик, который без окон, все разбитое, бусик в осколках. И я говорю, куда вы едете? Он говорит, на Запорожье. Я понимаю, нам на сторону Украины. Говорю, сколько? Говорит, бесплатно, прыгайте в машину. Знаете, честно вам скажу, было очень страшно. Мы просто ехали через эти блокпосты, и ну, там была очень узкая дорога для одной машины. То есть, если он как-то свернет, ну все, мы подорвемся. Там просто через каждые 5 сантиметров лежали мины. И это было жуткое зрелище, мне было очень страшно. Ну и так, у нас этот замечательный человек, на сегодняшний день я его благодарю, и по сей день, что у нас вообще вывез бесплатно. Я поверила в чудо просто. Меня обменяли ноль что, на 5 до 3 Без 10 дней, год мой муж пробыл в плену. Я... Он мне когда позвонил, и я, его сейчас мурашками погрываюсь. Он мне когда позвонил, я не могу описать свои эмоции, потому что я просто упала на пол. Я была тогда возле м -м, торгового центра. Я упала на пол, и начала просто плакать, кричать. А он мне позвонил, «Алло, Кисюшечка, привет». Я говорю, «Кто это?» Да, я, я начала плакать, кричать, я услышала его, он мне что-то говорит, а я кричу, я, я его не слышу. Я просто слышала, просто услышала его голос, и все, я не поверила сначала. Она меня не узнает, я говорю, ты что, ты меня не узнала? И все, и там плакала <laughs> постоянно. Папа у него тоже военный, он тоже был в плену, он чуть раньше вышел. Он служит дальше сейчас, в 23-м году, в начале 23-го его обменяли. 3-4 месяца я проходил реабилитацию, полностью я вылечился, меня поставили на ноги, я даже не ожидал, что так, ну, я буду отлично себя чувствовать. И я встал в строй. Здравствуйте. Сьогодні важливий день як для вашої родини, так і для родини серця Зовсталі. Від засновнику нашого проєкту Рінарта Ахметова будемо передавать вам цю світло, знаєте ж, на головне вашу власну квартиру. Да. Большая, да. просторна. Очень-очень класне.

Я когда был на заводе с ранением, типа, ее связь с женой уже была после того, как она выехала. Я сразу сказал, мы, я вернусь, у нас будет сын. все, он будет его звать вот так вот именно Владислав. Вот, и все. Я вернулся и все, и был сын. Он еще тогда сказал, будем гулять такой же, типа, уже только еще больше семья будет с колясочкой. Мы постоянно, когда гуляли с коляской, то вспоминали эти слова. это получилось? У мене дуже приємна місія від засновнику проєкту за всталі» Завсталі Ахметова передати вам цю власну квартиру. Ми вам безмежно вдячні, я передаю вам слова вдячності від нашого засновника, від цієї команди. Дякуємо вам за те, що робите для нас, для нашої країни, для своїх і для наших дітей. Дякуємо з великою повагою для вам вас. Дозвольте вас, і так, хлопці, обійняти. Спасибо Будьте большое. щасливі, обов'язково. Спасибо вам большое. Віть, бьть, отак вот от. Що там так? у нас є? Oh. Мы вообще, мы так, знаете, это вот такой момент, что наш сын, наш сын, во-первых, и, и во-вторых, то, что он зашел в наше жилье уже э, своими ножками. Это вообще очень круто. Здравствуйте. О, будь. Проходите, пожалуйста. Добрый день. Добрый, Добрый день. день. вам тут буде е, весело. Е, і щоб звідти щось добре починалося. Додатково до того, що вже є. Сам наш герой Олександр. Він е, е, у другому поколінні військовий. Його батько також е, захисник Маріуполя. Він також пройшов через він е, прикордонник Олександр Вазовія. і мені дуже подобається, що. Він на своєму місці. Він так і каже: я там, де я маю бути, я займаюся тим, чим, чим я маю займатися зараз, коли Азов став з бригади корпусом на дуже багато роботи, тому що будується величезна структура, і для людей, які є костяком, є основою, це величезний, величезний обсяг задач. З точки зору безпеки нашої країни, це ну надзвичайна подія, тому що по суті найдосвідченіші, найефективніші бригади. Доєднують до себе своїх побратимів з інших бригад, інші бригади і перетворюються на такі дуже ефективні угрупування. Молода, дуже позитивна родина, і ми дуже щасливі, що ми змогли допомогти їм і втілити в життя їх мрію. Тому кожного дня, вручаючи квартири від засновника нашого проєкту Ріната Ахметова, ми відчуваємо ці емоції цих героїв, цих людей, які насправді дуже багато зробили для нас. А сьогодні ми маємо змогу за допомогою нашого проєкту, нашого засновника робити ці добрі справи для них. Я дуже благодарен проекту сталі» за житло, за кришу над головою моєї сім'ї. Я навіть не знаю, як словами це передати. Ну це... Ну, это, знаете, это как буферная подушка теперь. Мне меньше надо разрываться на свою семью и там, условно, фронт, то я буду тут спокойней, намного спокойней. Для меня это очень большая помощь.